После кислорода кремний является вторым наиболее распространенным элементом в земной коре. Он составляет около 27,7% литосферы. Кремний не встречается в свободном состоянии. Он находится в связанном состоянии в силикатах, алюмосиликатах, а также в диоксиде кремния. Соединения кремния являются компонентами глины, песка и большинства горных пород и минералов. Наиболее распространенным из них является кварц, одиночные, хорошо развитые прозрачные кристаллы которого были названы горными кристаллами.